Мы тебя полюбили в самом начале. Широким, открытым, талантливым, улыбчивым и очень дружественным. С тобой всегда легко, как говорили, идти в разведку. С тобой всегда легко на гастролях, в Москве, где угодно. Ты всегда рядом. Ну и еще я тебе искренне завидую, что перед тобой Жалко, что самый сбоку. светлый образ твоей жизни, мама. Я сожалею, что я надеюсь, ты сегодня споешь что-нибудь маме? Да, обязательно. Если, но только после тебя, потому что смысла не могу сказать. Ну по-твоему, считай, что ты поешь. Я спою. Я могу много, потому что для меня это святой образ, мама. Мама нет слов, Красиво, тихонько. Тишка, тишка. Мама нет глаз, ярче и добрее. Хорошо мне жить, любя, мама родная. Но смотрю я на тебя, ведь ты совсем седая. Сердце свое ты мне отдала. Сколько ночей сон мой берегла, но согрею я теперь старость твою.